Harley Davidson Electroglide. По-настоящему легендарная техника. Тяжелый американский мотоцикл с двигателем, объем которого больше, чем у Приоры. Внешность этого мотоцикла никого не оставляет равнодушным. Дуги безопасности по кругу байка действительно защищают все пластмасски на мотоцикле. И это проверено. Это проверено 2 раза. Но вообще классный мотоцикл. Мощный, огромный, тяжелый, неповоротливый. Вот бы мне не иметь такой никогда в жизни.